Дорогие друзья, я не зря вам советовал приготовить десерт заранее. Так как наше основное блюдо должно быть с пылу, с жару, с соком. Поэтому мы сейчас приступим к приготовлению розбифа. Это абсолютно беспроигрышный вариант, принаймнее для моего человека. Он будет просто счастливый, что я нарешти научился верно смазать до нужной консистенции розбиф. Не терпится початок Нам понадобится э, говяжья вырезка, свежая, красивая, сочная. Кроме того, нам для жарки нужно свежий тимьян, розмарин, обычные специи. Для изготовления соуса нам понадобится консервированный тунец, такие же каперсы, немного майонеза, и для подачи мы будем использовать микс салатов с помидорами черри. Сначала нам нужно правильно почистить э, нашу вырезку. Сначала отделяется э, вот такая вот так называемая головка. Она вот у вырезки называется именно вот эта голова. Угу. Ее нужно вот аккуратным надрезом. Так, мы отделили голову. Так. Теперь вот у нас вот есть такая вот пленка. Она очень твердая, и она нам будет мешать в приготовлении. Э -э поэтому с помощью ножа поддеваем пленку вот так на всей длине. Угу. И делаем легкий надрез. Дим, а навчим нам верно выбирать мясо? Якость, что оно хорошее, и оно хочет самое до, до меня на кухне. Правильно выбрать мясо довольно несложно. Важно просто на него очень внимательно смотреть. І э, замічать очевидні якісь мінуси? Це для тебе вони очевидні. А я тільки на початку шляху, розкажи мені, що треба дивитися? Ну, во первих не должно бути ніяких кровоподчоків, так э, сліду розрізав, розривав. Э, Цві довжен бути рівномірним, так э, вираженим, ярким. Дім скільки конкретно нам знадобиться за цього шматка? Чи він весь піде? І скільки тут взагалі? Ну вот здесь, значит, на вскидку вот уже осталось где-то кило 200-кило триста угу. чистого мяса. Для одного алыкоханого человека. Для одного, но любимого человека около 300 грамм. Угу. То есть вот такой красивый кусок. Девчата занутували Для одного кухонного 300 граммов. Ну что ж, пора жарить наш кусок мяса. Так. Э, Выставляем нашу косковую плиту на потребную температуру. Да, это должно да, быть. Она должна максимально будет, так? Именно. Кроме этого, значит, мы берем наш тимьян, тимьян и, и розмарин. И розмарин. Э, со стебля вот так вот достаточно просто поснимать. Давай, у меня так ручки будут и гарно пахнут. Да. Сковорода практически нагрелась. Возьмем немного оливкового масла. Буквально ложку, столовую, может быть, немного больше. Начинаем жарить. Все закладываю прямо туда. Прям в Да. На мяско, или просто на а, ну, скажем, Под мясо. Под скажем мясо. так, под мясо. А сколько часов у нас займет просмажка мяса? В районе 12-13 минут. Uh -huh. В это sure? время мы можем приготовить соус. Uh -huh. Как мы говорили ранее, для соуса нам понадобится консервированный тунец, консервированные каперсы, майонез и специи. Вот у нас все есть. Каперсы – это ось? Да. Я думала, что это горошек. Если нет каперсов, то лучше их бы купить, да? Потому что они не заменят. Ну, можно есть, конечно, в общем-то, хитрые способы замены каперсов, но будет только приближенно. Вполне можно использовать даже обычные маринованные огурчики. А, то есть каперсы надают вот маринованной да, и они еще соленые. То классно. есть можно даже смешивать соленые огурчики с маринованными. Так, э, ну что ж, немного перевернем. Вот, смотри, оно уже становится сочным. Ой, как оно швидко прихватилось, классно. Да, это все благодаря нашей замечательной плите. Так, еще добавим. Я переживал, что оно угу. чересчур прижарится, но так как надо. Угу. Дим, а как понять, что мясо готово, и как вообще его не спалить? Есть, в общем-то, старый поварской способ. На руку. То есть вот мы вот так вот соприкасаемся, и здесь вот трогаем. Угу. Вот почувствую разницу. Вот когда мы трогаем так, угу. это мясо с кровью. Угу. Когда мы трогаем так, это мясо с, э, среднее с кровью. Когда мы трогаем так, это мясо уже э, среднее практически без крови. И так полностью готовое мясо. Чтобы проверить наше мясо, треба какие пальцы проверить? А, Среднюю и большой. Средний да. и великий. Да, да. А и ну это достаточно легенько, да, может а, быть? Ну, не, ты сильно, ты слегка просто ага. И вот оно должно быть довольно мягким. Так как у нас должна быть довольно хорошая прослойка э, слегка проготовленного мяса с обильным розовым соком. То есть мы же готовим розов э, с кровью. Угу. Так. А это лишь кивыло, готовить разбив с кровью? А это даже полезно. А, правда? Да, это даже полезно. Очень твоя конкретная порада готовить из яловичины, але, если у людей еще в подобание, можно ли это с каким-то другим мясом? Ну, если вы хотите приготовить мясо с кровью, то вполне в этом случае можно использовать смело баранину, угу. баранину, ягнятину. Они по показателям и, кстати, по диетичности где-то рядом. Так, что с нашим соусом? Капуста вот. есть, тунец. Да, сначала нам нужно это все с помощью блендера сделать очень с, с, с тунцем? Да. Все, я думаю, готово. Солим и заправляем перцем мельницы. Просто на пательне, да, ты все да, да. Ну, всякую специю нужно слегка обжарить. Переворачиваем на другую сторону и проделываем операцию снова. Тим часом і розмарін і тім'ян віддають нам свої трав'яні запахи, і в нашій кухні пахне просто фантастично. Цей запах не може не пробудити апетиту у вашого чоловіка. Знаешь, меня трошки лякает, что оно сверху, начебто, я уже подгорело. Ну, то оно на самом деле не пригорело. Вот это вот прижарка, ну, мы же все знаем, что средством от каких-то негораздов, скажем так, с нашим желудком, когда мы переели, это активированный уголь, mm -hmm. вот это, естественно, его заменитель. Очень выявляется, это ежа для вашего человека. Ты у нас не только шеф-кухар, а еще и шеф-ликар. Так, соус. Теперь мы, в общем, то, что мы перебили смешиваем с майонезом. Все просто. С майонезом. Давай доверю тебе используешь покупный майонез или делаешь его сам? Всем рекомендую использовать, конечно, если вам не лень его готовить, и делается это совершенно недолго, а собственное изготовление. Как его приготовить? Можешь в трех словах сказать? В трех словах. Желтки, угу. масло, горчица, соль, сахар и немножечко уксуса. Вот у нас домашний майонезик с каперсами и тунцем, и мяско. Я уже давно выключил плиту, угу. и оно, скажем так, у нас доходит отдыхает. Uh, очень важно мясу дать отдохнуть, чтобы все процессы прекратились. Почему? Потому что если мы его начнем сейчас горячим нарезать, то наш сок просто вытечет и потом мы получим в итоге довольно суховатый кусочек. Давай его уже дистовать и подавать. Давай. Я уже тримаю на подготове мои щипцы, чтобы вхопить этот ласый шматочек и выкласть его на твою тарелочку. Так, мы ну, тогда... Сначала положим пару ложек соуса и сделаем такой легкий штришок. Mm -hmm. Ну что ж, будем нарезать мясо. Так. Клади его на доску. Ого, на ну ваш кенька, я же здесь такие шматочки, все будут есть. И сочно. Теперь нам нужно его нарезать. Mm -hmm. Можем использовать как щипцы, так и вилку, кому что удобно. Кусочки должны быть шириной э, до полусантиметра. Який ты на пи порадуешь до из стравы? Однозначно красное сухое вино. Выкладку можно делать как по кусочку, так в общем-то. И уже оно красиво лежит у нас на доске, ожидает просто вот с ножа, одним уверенным движением. Так, теперь пару последних старежков для нашего блюда а, отличная вещь помидоры а тем более помидоры черри почему потому что они и красивы и практически нигде не бывают лишними да ну единственное столовеньки такие э, на смак ой и кажется что овощи всегда помогают притравливать мясо именно логичным будет добавить несколько каперсов они там присутствуют в нашем рецепте. Ну что ж, здається, страва, якою мы будем дивувати своего человека, уже готова. Наш прекрасный, сочный розбив соусом из тунца готов. Ну что ж, Юля, я очень хочу, чтобы ты попробовала и оценила правильный розбив. Так, і одразу відріжу собі шматочок, так щоб і е, соус твій зацінити. Так. За текстуру воно дійсно дуже соковите і взагалі не тугеньке. Його легко різати. Ти знаєш, я починаю розуміти чоловіків, які фанатіють за м'ясом з кров'ю. Я й сама вже записуюся у фанатки. И соус прекрасный каприсы твои, надают такого незбагненно приятного вкуса. Яке відтіняє м'ясо. Язко. Обов'язково дівчата приготуйте для свого улюбленого чоловіка м'ясо, яке йому надасть мужності, а ви в його очах станете справжньою чарівницею. Ну що ж, дорогі друзі, я хотів би вам посоветувати соус із тунця і каперсів використовувати також і для салатів, і для других закусок, які б сочетались гармонічно з цим соусом. Класна ідея. Треба обов'язково як найскоріше приготувати її чоловікові. кров'ю очистіть м'ясо від плівки. Розігрійте оливкову олію на патильні і обсмажте вирізку з усіх боків. Додайте розмарин, чебрець, а після приготування посоліть і поперчіть. Для приготування соусу змішайте тунець і каперси у блендері. Потім додайте майонез. Далі посоліть і поперчіть соус. Розбів наріжте скибочками, покладіть на мікс із зелені, полите соусом і прикрасьте помідорами мечері. Сегодня мы с вами снова убедились в том, что любое блюдо, которое вы видели на экранах, в журналах, в ресторанах, Можна з легкостю приготувати на домашній кухні. Я рад ділитися з вами своїм кулінарним опитом і секретами. І будь-яко романтичний вечір або інший повод, я уверен, ви справитесь. І погодьтеся, цим можна дійсно здивувати. Кажуть, що шлях до серця мужчини лежить через його шлунок. Але сьогодні я дізналася, що шлях має йти від серця до серця. Готуйте з душею, і тоді після кожної вашої страви буде лишатися після смак любові. С вами были Дмитрий Попов и Юля Бурковская. До встречи! Мы любим вас!